Цветок подсолнух. Вяжем цепочку из 8 воздушных петель. Замыкаем в кольцо глухой петлей. Делаем первую петлю подъема и 15 столбиков без накида в кольцо. Первая петля подъема у нас заменяет первый столбик и еще 15 столбиков без накида. Обрезаем лишнюю нить, которую мы прокладывали поверх цепочки, таким образом сразу же заправляя ниточку. Петлю подъема делаем глухую петлю, таким образом мы замыкаем в кольцо этот ряд. Дальше вяжем 3 петли подъема, которые заменяют первый столбик, и 31 столбик с одним накидом, вкалывая в каждую петлю предыдущего ряда по 2 столбика. Вот 1 столбик, 2 столбика в одну петлю. Связав 32 столбика с накидом, делаем глухую петлю в третью петлю подъема. Далее 3 петли подъема, 1 воздушная петля, и в каждый предыдущий столбик провязываем столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля. И так до конца ряда. В конце ряда мы делаем глухую петлю, третью петлю подъема и начинаем формировать лепестки. Связав 3 воздушные петли, мы вкалываем столбик без накида через дырочку. Вот у нас идут дырочки там, где были воздушные петли. Теперь мы будем вкалывать столбики через дырочки, чередуя арочки из 3 воздушных петель и из 9. 9 воздушных петель, столбик без накида через дырочку. 3 воздушные петли через дырочку, под арочку, под воздушную петлю. Таким образом у нас получается 8 лепестков. Провязав этот ряд, обязательно проверьте, посчитайте, чтобы у вас было 8 арочек. Проверьте, то иногда сбиваются. Под арочку из 3 воздушных петель вяжем столбик без накида. Под большую арочку лепесток вяжем 7 столбиков с одним накидом. 7 столбиков. Пико закрытое из 3 воздушных петель. Первую петлю закрываем глухой петлей. И еще раз 7 столбиков с одним накидом. Под арочку из 3 воздушных петель столбик с одним накидом. И опять формируем следующий лепесток. 7 столбиков с одним накидом, пико и 7 столбиков одним накидом. В конце ряда, когда вы обвяжете последний лепесток, вы сделаете в столбик без накида глухую петлю, воздушную петлю, обрезаете нить нужной длины. Ну, получается вот такой цветок подсолнуха.